Bine, astăzi vom merge mai departe. Să vedem, pădem dalșa. Am de studiat versetul 10 astăzi, din capitolul 8. Să vedem, am putem să cea 10-a stih, îți lăsăm mai glabă. Vreau ca să-l citim la început, înainte de a merge în subiect. Ia ce și mai mult așa de S-a înalțat până la oștirea cerurilor, a doborât până la pământ o parte din oștirea aceasta, și din stelele și le-a călcat în picioare. И вознесся до воинства небесного, и не зринул на землю часть сего воинства и звезд, и попрал их. Cine este acesta care s-a înălțat până la oștirea cerurilor? Tot, care возвысился до неба. Un lucru care vreau ca să înțelegeți că este ceva imposibil pentru oameni. То, что я хочу, чтобы вы поняли, что это, в первую очередь, это невозможно для человека сделать такое. Oamenii nu pot să se ajungă până în ceruri. Люди не могут добраться до неба. Versetul acesta spune că el a ajuns acolo și nu numai că a ajuns, dar și dat și jos și stele. И в этом стихе описано, что он дошел до туда, и не только дошел, но он и спустил звезды. Hai să vedem cine este cel care are un plan de a se înălța. Давайте увидим. Тот, который имеет план возвыситься. Исаия, капитул 14. Исаия, 14 глава. Исаия, капитул 14. 13 стих. Și noi vom citi de la versetul 12 până la versetul 15. Biblia ne spune așa. Cum ai căzut din cer, luceafăr strălucitor? Eul zorilor, cum ai fost doborât la pământ, tu, biruitorul neamurilor? Da, ce-l-o. Как упал ты с неба, десница, сын зари, разбился землю, поправший народы? Uitați ce spune el. Nu zicea inima ta, mă voi să iei până în cer și îmi voi ridica scaunul de domnie mai presus de stelele lui Dumnezeu și voi ședea pe muntele adunării Dumnezeu la capătul de la miază noapte. Mă voi să iei pe vârful norilor, voi fi ca cel преанналт. А говорил в сердце своем: зайду на небо выше звезд Божьих, вознесу престол мой и сяду на горе сонном богов на краю севера. Зайду на высоты облачные, буду подобен Всевышнему. Что спонил? Что он говорит? Он спонил себя на лца până la locul unde este Dumnezeu. Он говорит, что он возвысился до того места, где находится Бог. Ел себя ridicat deasupra oștirilor lui Dumnezeu. И он возвысился над воинствами Бога. Și el de asemenea se va ridica deasupra stelelor. И также он возвысится над звездами. Ce se întâmplă când el se ridică deasupra stelelor? Что происходит, когда он возвышается над звездами? Apocalipsa, capitolul 12. Откровение, 12 глава. 3 și 4. 3 și 4 стих будем читать. Apocalipsa, capitolul 12. Și versetele 3 și 4. S-a mai arătat un alt semn, iată, s-a văzut un mare balaur roșu, 7 capete, 10 coarne și 7 cununi împărătești pe capete. Și cu coada trecea după el a treia parte din stelele cerului și a aruncat pe pământ. И другое знамение появилось на небе. Вот большой красный дракон с семью головами и 10 рогами, и на головах его 7 диадим. Хвост его увлек с неба третью часть звезд и поверг их на землю. Deci vedem aici pe un balaur care dă jos pe stelele acestea. Здесь мы видим дракона, который спускает звезды. Și el vine din ceruri. И он приходит с неба. Și el face război cu cei care sunt în ceruri. И там происходит война, он воюет с теми, которые на небе. Cine este acest balaur? Кто является этим драконом? Versetul 9 spune și balaurul cel mare, șarpele cel vechi, numit diavolul și satan. И 8 стих, да? Da. Говорит, что этот дракон сатана. Deci diavolul când spune că se va s-a înălțat până la oștirea cerurilor, înseamnă că el s-a pus el că el este mai mare acolo. Как говорится, что дьявол возвысился над небесами, это говорится, что он поставил себя выше всех. El s-a împotrivit. Он противостал. El s-a spus că eu sunt Dumnezeu. Он сказал, что вроде я Бог. El s-a pus deasupra stelelor lui Dumnezeu. Eu stau над звездами Божьими.
Cine sunt aceste stele? Кто является этими звёздами? În Apocalipsa capitolul 1 versetul 20 găsim explicația la stele. Cine sunt în Biblie reprezentate prin stele? Первая глава Откровения, 20 стихе мы находим объяснение, что такое звёзды. Taina celor șapte stele pe care le-ai văzut în mâna dreapta mea și celor șapte sfeșnici de aur. Cele șapte stele sunt îngerii celor șapte biserici. Taina семи звезд, которые ты видел в деснице моей, и семи золотых светильников есть сия. Семь звезд, суть ангелы семи церквей. Deci, ce spune versetul acesta? Что говорит этот стих? Pe cine a doborât balaurul când a fost aruncat de Sfântul? Кого увлек сатана за собой, когда его спустили на землю? Pe îngerii lui Dumnezeu. Он увлек ангелов. Deci, când citim în Daniel, capitolul 8, versetul 10, теперь, когда мы читаем Даниила, 8 глава, 10 стих. Despre cine e vorba aici? О ком здесь идет речь? Despre Satana. Здесь идет речь о сатане. Dar de ce Dumnezeu descoperă acest lucru? Но почему Бог показывает эти вещи здесь? Pentru că Dumnezeu vrea să arate ce se petrece în spatele scenei. Все дело в том, что Бог хотел показать, что происходит за сценой. În fața scenei noi vedem pe Medo-Persia, pe Grecia, pe Roma și pe Roma papală. На сцене мы видим Грецию, Медо-Персию, Рим, Папский Рим, языческий Рим. Parcă sunt niște împărății care luptă după autoritate, una după alta. И такое ощущение, кажется, что они борются за власть, за територию. Dar ceea ce vrea să arate Dumnezeu este că în spatele acestor puteri stă însuși diavolul. Но то, что хочет показать Бог, это то, что за сценой стоит сатана. Și nu numai un simplu diavol. И не какой-то простой дьявол. Ci acest diavol are șapte capete. Но дьявол, который имеет семь голов. Семь голов? Da, șapte balauri are șapte capete. De ce șapte capete? De ce mult semn? Semn golo. Nu uitați, aceste capete sunt ale cui? Не забывайте, эти головы, они чьи? Ele sunt ale lui diavol. Ele aparțin lui. Это головы дьявола, и они принадлежат ему. Și cu ce faci cu capul? И что делаешь головой, думаешь? А? Gândești, iei decizii, procedezi, capul conduce întreg trupul. Pentru că голова она руководит всем телом. Dar de ce acest balaur are șapte capete? А почему у дьявола есть семь? У этого дракона есть семь. Pentru că pe pământul acesta. Потому что на этой земле. El are șapte puteri cu care conduce întreaga lume. У него есть семь сил, которыми он руководит на этой земле. Și de ce Dumnezeu spune că a diavolul acesta stă în spate și el conduce? И поэтому Бог говорит, что дьявол стоит за, он стоит за сценой и руководит этими всеми. Care au fost cele șapte puteri în spatele cărora a stat balaurul? Какие были эти семь сил, за которыми стоял дьявол? Dacă veți citi foarte atent. Если вы будете читать очень внимательно. Balaurul, то у дьявола are niște caracteristici. Есть характеристики. E clar? Da. Aceleași caracteristici veți observa că au avut acele împărății despre care noi am studiat. Эти же характеристики вы можете заметить у тех царств, про которые мы изучали до сих пор. Noi am studiat că prima împărăție a fost ce? Мы изучали, что первое царство это что? Это Вавилон. Бабилонul. În Biblie, dacă citim, Вавилон в Библии, если мы читаем, Dumnezeu îl numește Balaur. Бог называет его драконом. Spune că Вавилонul vine ca un balaur. Говорится о том, что Вавилон приходит как дракон. Arată că el este un balaur. И это показывает на то, что он и является драконом. Același lucru este și despre Medo-Persia. То же самое и с Медо-Персией. Grecia. С Грецией. Roma, с Римом и Рома попал. И с Папским Римом также. Медо-Персия. Ой, Греция.
Dar 5 asta nu-i 7. No, 5 asta nu-i 7, da? Понятно. Da? Trebuie să mai fie 6. Должно быть 6. И 7. И 7, да? Cine sunt aceste puteri care trebuie să mai vină? Что это за силы, которые должны прийти? Пей, ну и нам двадцатка. Мы не изучали еще это. Я помню. Чем есть алта импарации, которая имеет характеристики Балаура и примет путерия Балаура? Что это еще за царство, которое получает характеристики дракона и имеет силу дракона? Despre asta să învățăm altă dată. Abătă, mă vedem, zicea drugoi raz? Da, că e alt subiect și nu vreau să vă sustrag atenția. Așa, e druga tema, noi zicem atât drugoi raz și așa spunem așa. Dar ce aici am vrut să spun că când vorbești despre satana, spune că el stă pe aceste împărății, pe baza lor, el și-a creat scopuri. То есть, хочу сказать, что, как говорится о сатане, говорится о том, что он сидит на этих царствах, и через них он создает свой план, через эти царства. Este un balaur roșu. И этот дракон, он красный. Arată metoda lui de persecuție. Показывает на его метод гонения. De asemenea, arată la păcătoșenia lui. Также показывает на его греховность. Pentru că roșu în Biblie arată la păcat. Потому что красный цвет в Библии он показывает на грех. Да? Исаия, capitolul 1, versetul 18. Исаия, 1 глава, 18 стих. Dacă vor fi păcatele voastre ca ce, ca cărmâzul. Если грехи ваши будут как пурпур. Roșu, да? Eu vă voi спала ca zăпад. Я обилю их, как снег. E clar? Ясно. Până aici? Bine. Mai avem puțin timp. Hai să vedem ce ne spune Biblia mai departe. Давайте посмотрим, что говорит нам Библия далее. Versetul 11 spune așa. 11 stih. S-a înălțat până la căpetenia oștirilor, i-a smuls jertva necurmată, și a surpat locul locașului său cel sfânt. Даже вознесся на вождя воинства сего, и отнята была у него ежедневная жертва, и поругано было место святыни его. Versetul acesta. Этот стих. Este foarte interesant. Очень интересный. Pentru că din versetul acesta sunt două grupe de oameni care îl înțeleg diferit. Потому что от этого стиха появляются две группы людей, которые по-разному его понимают. Только две? А, bine, sunt mai mărunțuși acolo astea, dar două grupe importante. Да, есть много других мелких вещей, которые там цепляются, но именно две группы разногласий появляются между ними. Eu vă voi prezenta pe ambele. Я представлю вам обе. Până la urmă voi zice de care vreți să o primiți. И вы сами решите, какая вам больше нравится и какую вы хотите принять. Eu mă țin de una care mi se pare mai logică. Я придерживаюсь одного, который мне больше логически кажется. De ce aș vrea ca să vedem acest verset, cum el căutăm pe el întâi, prima dată, despre ce e vorba. И поэтому я хочу, чтобы мы сейчас изучили этот стих и поняли, о чем здесь идет речь. Și apoi să putem să dăm explicații. Да, и потом уже будем давать ему объяснение. Prima dată versetul spune că s-a înălțat până la căpetenia oștirilor. Вначале стих говорит о том, что он вознесся на вождя воинства. Cine este căpetenia oștirilor? Кто является этот вождь воинства?
Hai să deschidem. Давайте откроем. Apocalipsa capitolul 1, versetul 5. Откровение 1:5. И это Иисуса Христа, который есть свидетель верный, первенец из мёртвых и владыка царей земных. Cum sună în rus? Ia-mi citiți în român. 1:5. Mm-hmm. Și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului. Mm-hmm. A lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele său. Da. Profețiile numai în limba rusă și română să ne studiez. Rusul только на латышском, на русском нужно изучать. А? Cum latinski? Și dar Iisus Hristos, martor credincios, cel întâi născut dintre cei morți și Domnul regilor pământului, a Lui care ne iubește și care ne-a spălat de spălat. Bine. Și versetul acesta, cuvântul căpetenia, это стих и слово владыка, înseamnă prinț. Это значит принц. Prințul oștirilor. Prinț etic. Dar nu, nu este nici... Da, nu contează. Bine, ideea vreau ca să înțelegeți. Că este un prinț și el este domnitor asupra la toate. Ideea zicea în tom, că un prinț și un țarstuit nad всем. Și versetul din Apocalipsa spune că el este prințul tuturor regilor, este deasupra la toți. И Откровение говорит, что он принц всех царей над всеми. De asemenea, la Daniel, mai târziu, în capitolul 10, versetul 13. Также в Даниила, далее, в 10 главе, 13 стихе. Spune că, dar căpetenia împărăției Persiei mi-a stat împotrivă 21 de zile și iată că Mihail, una din căpetenii, cele mai de seamă, a venit în ajutor și a ieșit biruitor. Написано, что но князь царства персидского стоял против меня 21 день, и вот Михаил, один из первых князей, пришел помочь мне, и я остался там при царе персидском. Deci, e clar că vorbește este despre cineva care este în ceruri. Это ясно, что говорится о ком-то, кто находится на небесах. Pentru că el se spune că s-a înălțat până la ceruri. Потому что говорится, что он вознесся до небес. Dar de asemenea spune că el ce a făcut? S-a înălțat până la căpetenia oștirilor. Но также говорится, что он вознесся до воинства небесных. Deci la cineva care este căпетенией. Это значит, что вознесся до кого-то, который является вождем. Asupra lui Mihail sau asupra lui Isus? Это против Михаила или Иисуса. Când a fost acest lucru? И когда произошло это? Михаил и ангел его, когда воевали против дракона. Не уйтайте, здесь говорите в контексте Ромии Пагани. Да? Не забывайте, что здесь говорится в контексте Рима. Asta înseamnă că în timpul perioadei Romei păgâne s-a întâmplat ceva cu prințul și domnitorul întregii lumi. Это значит, что во время правления папского Рима. Не, папского. Păgân. Да, языческого Рима произошло что-то на небесах, что-то, что мы только что читали в таком контексте. Dar noi înțelegem logic că Roma păgână nu poate să se fie înălțat de la cer. И мы понимаем логически, что языческий Рим, он не может подняться на небо. E clar? Ясно, да? Asta doar de dacă cineva din ceruri vine pe pământ și ăștia se înalță deasupra lui. Это разве что, если кто-то из небес придет на землю, и они на него поднимутся. Și acest lucru și s-a întâmplat. И это случилось. Că, Isus a fost ucis sau a fost distrus de Roma păgână. Isus был убит языческим Римом. Adevărat? E pravda? Cine l-a ucis pe Isus? Nu cred că romanii.
Romanii au înzvârșit lucrul, dar ei au vrut să filmă, sau de ce? Da. Ați răzășenia de mine, nu. Vedeți, sunt două lucruri aici, de înțeles. Același m-am confruntat și în Etiopia. Deci, două vești care nu știu apăneate cu ei, eu am stătit-o în Etiopia. Este cineva care dă poruncă și este cineva care execută. Este cineva care dă poruncă și este cineva care îndeplinește această poruncă. Dar este cineva care atâță. Но есть кто-то, который поджигает, разжигает. И класс? Toate lucrurile acestea. Понятно, да? Iudeii, ei stăteau ca cei care țățau toată povestea asta. Iudeii были те, которые подстрекали вот это все. Dar cine a dat porunca pentru crucificare? Но кто дал? Pilat, fără porunca, vedea să fie. Pilat. Și cine l-a crucificat? Это повеление, чтобы его распяли. Солдаты. Пилат дал. И кто распял? Солдаты римские распяли. Versetul acesta nu vrea să includă aici pe evrei, pentru că el îl arată, el putea să includă și pe evrei, dar Dumnezeu vrea să arate că totuși Roma păgână l-a ucis pe prințul și domnitorul. И этот стих не включает евреев. Он бы мог это сделать, но все заключалось в том, чтобы показать на Рим, на языческий Рим, что он участвовал в этом. И он был. Deci, versetul spune că el se are în vedere cine? И стигали до того, что он. Рома? Это значит Рим? Cine este el aici? El este satana care conduce cu Roma. El este în versetul 10, satana, dar aici deja cel care pune în funcțiune acest lucru. Satana este în versetul 10. Dar în versetul 11, cine se înalță împotriva prințului? Cine îl omoară pe prinț? Roma. Deci cine este el? Pilat. Nu, eu am pus ei slova, eu. Eu am spus, nu, у тебя нету. В оригинале есть. Ну, с кем-то много чего нету. Сейчас увидите. А еще есть то, что не надо, чтобы было. Сейчас мы увидим еще то, что есть, что не надо, чтобы было. То есть, понятно, да? El aici se referă la Roma păgână. В румынском слове говорится, он вознесся на вождя. И вот этот он, который вознесся, это говорится о Роме, о Риме, о языческом Риме. Значит, Рома. Это значит, что Рим. Păgână. Se înalță deasupra Prințul. Она возносится над принцем. Mai departe, versetul spune. Da, Лисий говорит. Și prin el. И. Ce a fost întâmplat? И вот это бывало не будет. Aici la voi nici asta, nu nici prin el. Și versetul spune, i-a smuls jertva necurmată. Лисий говорит, что через него, то есть через Rim. Tot de asemenea, prin Roma păgână. Stichie napisă, părinția napisă, că через него была отнята ежедневна жертва. A fost smulsă jertva necurmată. Была отнята эта жертва. Тоже говорится о Риме. E clar? Ясно? Și de asemenea se spune că tot prin el, ce s-a întâmplat? И поругана было место святыни. И санктуарул а фост чесет. Да. Деструс. Это деструс, да. Поругана. Да, воскрыта. Так. Ты чувствуешь? Санктуарул а фост, кой ком скрия коло? Оскверненно, поругана. Или баромана... Сурпат. Сурпат? Сурпат, да. Сурпат. На русском говорится, что и через него святилище Сурпат было поругано. Acum vreau să țineți minte acele lucruri care noi le-am învățat până acum. Я хочу, чтобы вы запомнили те вещи, которые мы учили до сих пор. Принцем есть кто? Кто является принцем? Иисус Христос. Deci Roma păgână îl omoară pe Iisus. Рим, языческий Рим убивает Иисуса Христа. De asemenea, Roma păgână
Я жертва некурмана. Также Рим, он забирает жертву ежедневную. Vreau ca să înțelegeți că în Biblie, я хочу, чтобы вы поняли, что в Библии cuvântul necurmată, в слово ежедневное, то есть постоянное, se folosește pentru жертвы. Оно используется только для жертв. Не, не только для жертв. Используется для жертв. Pentru diferite, dar în majoritatea cazurilor vorbește despre жертвы. Используется для многих вещей, но в частности для жертвы. Se folosește de asemenea o la Ezechiel 39 cu 14, spre exemplu. Ezechiel 39 глава 14 стихи, например, necurmată însărcinare. Используется, что постоянное приказание, нет, постоянный работа или как сказать? Ezechiel 39. Ezechiel 39:14. Постоянно обходили бы землю. Постоянно обходили бы землю. Deci oameni care tot timpul necurmat lucrează, circulă în țară. Da, то есть люди, которые постоянно делают. În Psalm 38 cu 17 spune necurmată plângerea. 37 psalm 17 stigă că постоянно у меня плач. În Psalm 71 cu 14 spune am o necurmată nădejde. 70 psalm 14 stigă că у меня есть постоянная надежда. În Isaia 65 cu 3 65 глава Исаии 3 стих. Spune am o necurmată provocare. Говорится, что у меня есть постоянная провокация. Deci, observăm că necurmată de asemenea se folosește și în alt context. Мы замечаем, что постоянное слово постоянно или ежедневно, оно используется также и в других контекстах. Да, se folosește și la sanctuar. Но оно используется также и для святилища. Unde se spune sanctuarul trebuie să aibă pâine să stea necurmată înaintea Domnului. Например, вы помните говорится, те хлебы, которые стояли там? Святилище должен стоять постоянно хлеб. Вы помните о тех хлебах, которые стояли? Да. Святилище. Да. De asemenea, se spune că lămpile trebuie să ardă necurmat. Также говорится о тех лампах, которые должны гореть постоянно. Да? De asemenea, Biblia spune că altarul arderii de tot trebuie să ardă necurmat. Также Библия говорит, что алтарь жертвенник это всесожжение, он тоже должен гореть постоянно. А жертва de dimineață și de seară trebuie să fie necurmată. И жертва, утренняя жертва и вечерняя, утренняя и вечерняя жертва тоже должны гореть постоянно. А тмия trebuie să ardă dimineața și seara tot necurmat. И тмиам, он должен утром и вечером постоянно, ежедневно гореть. Там плюс ла часто. И плюс ко всему. În versetul acesta. В этом стихе. Cuvântul jertfă în original nu este. Слово жертва в оригинале не существует. Când citim în original versetul acesta în limba evraică. Когда читаем в оригинале этот стих. El sună așa. Он звучит следующим образом. Și el va smulge necurmata. И он. И было, и он отнял постоянную. Постоянную, да. Шел возмульче некурмата. И он отнял у него постоянную. Традукторы, когда наложился экспрессия, стоял возмульче некурмата. Переводчики, когда пришли к этому слову постоянное. Сейчас же сгонял, да че пати сафеем Библии некурмат, че, ну не что им че возмульче ел. Они сидели и думали, что может быть в Библии постоянным. Мы не знаем, что он у него отнял, там не написано. Și hai să punem жертву. И они подумали, давай напишем жертву. Și au pus жертву acolo. И поставили жертву. Eu nu știu dacă în Bibliele voastre este, dar în Biblia în engleză și în altele traduceri, cuvântul acesta жертва este în italic. Я не знаю, если в ваших Библиях есть, но в Библии английская. Limba engleză sunt scrise toate literele la fel, dar jertfa este în italic și subțirică. Biblie
английской, то слово «жертва», оно написано итальянскими символами, то есть по дискосоке. Это значит, что эти слова были вставлены. А это значит, что эти словы были добавлены на тексте, или не дотянутся к тексту? Они не входят в оригинал, они их или были добавлены. Acum, când traducătorii au adăugat cuvântul jertfă, ei n-au niciun drept să pună jertfă acolo. Они не имели никакого права это сделать. Pentru că necurmată în Biblie multe poate să fie. Потому что постоянно в Библии может быть очень много вещей. Unde lemnul necurmat să ardă? Также и масло должно было гореть постоянно. Хлеб не курмат. Хлеб должен был Ругачуни быть постоянно. Не и молитвы должны были быть Тому постоянно. Не курмат. Орче лукру путя София. Любые вещи могли быть постоянными. Текла? Дар Даниил специально пуне аколо кувентул жертва. Но Даниил, он специально не ставит туда слово жертва. Ши специально пуне ничун кувент аколо. И он специально не ставит никакого другого слова на место. Pentru că el a vrut să fie clar cuvântul necurmat. Потому что он хотел, чтобы это слово постоянное было очень ясным. E clar? Pentru că... Пока не ясно, что там предел. Не, claro, но ты понял пока, что он не опустил аккорд? Да, но понял, что он не опустил аккорд. Теперь, почему Даниил не пунет аккорд жертв? Теперь, почему Даниил туда ничего не ставит? Наверное, он хотел обо всем, вообще, все. Нет. Нет. Один. Pentru că el spune. Verdecele plus țap. Потому что он говорит следующее слово. Овен. Reprezenta jertfa. Агнец и... Некормация. Они показывали на постоянную жертву. Nu mai e derbete. Только агнец. Dar țapul arăta la jertfa anuală. А, на козел он показывал на ежегодную жертву. Și acesta nu este berbecul lui Dumnezeu. И это не агнец Божий. E clar? Este păgân. Он язычник. Он языческий. Atunci și de aceea el nu a pus cuvântul jertă pentru că el se referea la necurmata care este adusă de păgâni. И поэтому он не поставил слово жертва, но потому что он говорил о постоянной жертве, которую приносят язычники. Dacă noi punem cuvântul jertfă, потому что если мы ставим слово жертва, atunci noi clar ne referim la жертва necurmată lui Dumnezeu. Тогда мы очень ясно говорим о постоянной жертве Господу. Dar dacă noi жертва, но если мы забираем слово жертва, atunci noi ne referim la necurmată care era adusă de păgâni. Тогда мы говорим о той постоянной жертве, которую приносили язычники. E clar? Ясно? Зильника персекуция де poporul lui Dumnezeu. Постоянное гонение народа Божия. Încă un lucru. Cuvântul acesta i-a smuls necurmata. Eu nu mai folosesc cuvântul jertfă pentru că nu există acest cuvânt. Это слово, которое используется, что отнято было у него ежедневно. Cuvântul acesta smuls. Слово отнято. În original. Оригинале. De asemenea, înseamnă înălțat. Также означает возвысил. Sau ridicat. Или поднято. Cum scris înălțat? Ce? Cum scris înălțat până la conducătorul oștirii? Nu, versetul 11. S-a înălțat până la căpitenii oștirii și i-a smuls jertfa necurmată. Așa scrie acolo, i-a smuls. I-a desfințat. E desfințat. Aici e altă. În original scrie cuvântul, eu am uitat care e cuvântul în original pentru acest pentru acest cuvânt. Deci nu l-am scris. Mai târziu pot să vă dau cuvântul care este în ebraică aici folosit pentru smuls.
Я не помню, какое слово на еврейском используется для слова отнял. Dar se spune că el a înălțat necurmata. Но говорится о том, что он возвысил постоянно. Sau a ridicat necurmata. Или поднял ее. Ce înseamnă asta? Что это значит? Asta înseamnă că în timpul Romei păgâne. Это значит, что во время языческого Рима. Некурмата a fost înălțată. Постоянно она была поднята. Ce înseamnă asta? Ты что знаешь? Ну вы даже сами начинаем студиать некурмат. Припоминайте, что мы изучали? Зильника персекуции. Вчера. Да, мне я первым Мы изучали это вчера о том постоянном гонении. Де катре чине? Жертвоприношения. Де катре чине? Язычники. Де катре пагин. Языческие жертвоприношения. Деч некурмата. Вот эти вот постоянные reprezintă păgânitatea. Они представляют язычников. Care zilnic persecută pe poporul Dumnezeu. Которые постоянно пригонят народ Божий. Гонят, так используют это слово на русском? Гонение. Гонение. Постоянное гонение. Постоянное гонение народа Божьего. În timpul Imperiului Roman. И во время Римской Паганитата ще ажунс апогеу. Язычество, оно достигло своего апогея. Вы тут сами не знаем студиат? Вы помните, мы изучали? Бербекулу яра путерник. Этот Агнец, он был силен. Цапула фост май путерник. И козел он был еще сильнее. Дар корнула фост ком. Путерник это, ну, не сипали. Не спуст де путерник. А, да. А этот рог, он был чрезвычайно силен. Același lucru era și cu necurmata. То же самое происходило с ежедневной. Persecuția în timpul Imperiului Roman a ajuns la apogeu. Гонения во время Римской империи, они дошли до своего апогея. Adevărat? Это правда? Unde au murit cel mai mulți creștini? În timpul Imperiului Roman. Când au murit cel mai mult количество христиан во время Când a adus la lei, vă aduceți aminte? Când их относили ко львам. Au fost dași pe rug. Când их сжигали на кострах. Au murit atâția creștini cât n-au murit pe alte timpul altor imperii. Умерло столько христиан, сколько не умирало во время никакой из других империй. Imperiul Roman. Римская империя. El a pus păgânității în culm. Он поставил вот это вот язычество ну, в центр, можно сказать. А ты идол, который был в Рома, и мы сейчас будем учить. Столько идолов, сколько было в Риме, сейчас мы это изучим. Не было пока тунчи. Наверное, не было до тех пор. Не, наверное, не было. И паганизм. И вот это вот язычество. Пекату. И грех. Și orice prostie care vreți, care vă vine în cap, totul era pe timpul Imperiului Roman. И любая любое, что вы что только может прийти в голову, было в то время. Dacă citiți în mai multe scrie istorici. Если вы будете читать в исторических летописях. Dacă intrați în Roma în vremea aceea. И если бы вы зашли в Рим в то время. Parcă intrai în locașul diavolului. Это было что-то вроде, если бы ты зашел в место, где живет сатана. Вы даже не можете себе представить, что происходило на улицах, на улицах городов, что происходило в домах людей. Parcă erai în locașul dracilor. Такое ощущение, будто ты находился в доме демонов. Era disaster. Это было ужасно. Și Roma a pus rădăcină la toate acestea. Rim был корнем всех этих. Și a ridicat până la culmi maxime păgânismului. И вознес это язычество до небывалых высот. Dar versetul spune că tot prin el. Но стих говорит, что и через него. Санктуар, ce se va fi? Святилище, что с ним произойдет? Va fi сурпат. Поругана. Am o întrebare. У меня есть вопрос. Știți care cuvânt se folosește aici? Сурпа. Nu. Санктуар. Vă duceți aminte, noi am învățat Hadeș și Мадеш. Да.
Знаете, какое слово используется здесь, когда говорится о святилище? Боже. Ну, а эти все полюсечки мадеш. Мадеш, да. Да. Aici se folosește Magdeș. Dacă citiți în original, veți vedea. Здесь используется слово Магдеш. Asta înseamnă că nu se referă la sanctuarul lui Dumnezeu. Это значит, это не относится к Божьему святилищу. Dar nici nu poate să fie. И это не может относиться к Божьему святилищу. Pentru că vreau să înțelegeți un lucru. Потому что я хочу, чтобы понять, вы должны понять одну вещь. Pe timpul Imperiului Roman. Во время Римской империи. Dumnezeu nu mai avea niciun sanctuar aici pe pământ. Бог не имел никакого святилища на этой земле. Unde era sanctuarul lui acum? Sus în cerul, conform Evrei capitolul 9. Святилище было на небе, как написано в Евреям 9. Cum puteau romanii să calce în picioare sanctuarul care este sus în cer? Как римляне могли поругаться над тем святилищем, которое находилось на небе? Mulți oameni spun că sanctuarul aici reprezintă pe poporul lui Dumnezeu. Многие люди говорят, что святилище здесь представляет народ Божий. Dar dacă veți studia cu atenție. Но если вы будете изучать внимательно. Veți observa că niciodată când se vorbește despre sanctuar, nu vorbește despre oameni. Вы заметите, что никогда в Библии, когда говорится о святилище, не говорится о людях. Spre exemplu, Apocalipsa capitolul 11. Допустим, Откровение 11 глава. Când vorbește despre sanctuar, care говорится о святилище, spune măsoară sanctuarul și măsoară și oamenii care se închină în el. Говорится, измерь святилище и посчитай, или измерь тех людей, которые там. Vorbește despre două categorii diferite. Deci говорится о двух разных категориях. Deci când vorbește despre Kadesh aici, и Магдеш. Магдеш, да. И когда говорится здесь о святилище, Vorbește despre ce? О чем говорится? А языческое святилище? Там, где приносим жертву. Магдеш, да? Магдеш, asta e păgân. Eu vreau să concretizez. Магдеш e păgân și Кадеш este al lui Dumnezeu. Da? Deci când vorbește despre ce aici? Магдеш. Магдеш vorbește despre păgân. И когда говорится здесь о Магдеш, говорится о языческом святилище. Unde era sanctuarul păgânilor? И где было это святилище? Ok, bine. Pentru ce se folosea sanctuarul? De ce folosea святилище? Pentru închinarea la idoli. Pentru poclonează idolul. Bine, pentru alu Dumnezeu, pentru că era Dumnezeu la păgân închinare la idoli. То есть ясно, Божие святилище для того, чтобы поклоняться Богу, языческое для того, чтобы поклоняться идолам. Aveau romanii un sanctuar în care aduceau toți idolii acolo? Panteon. Место у римлян, куда они приносили все своих идолов. Era templul. И пантеон. Это было то место, куда приносились. Dacă intrai în panteon, puteai să vezi în fiecare colț câte un idolaș, câte un idol, câte ceva, o statuie acolo. Если заходил в пантеон в то время, ты мог увидеть в каждом углу идолов. Puteai să vezi în fiecare colț. Везде. Идол. Куда не посмотришь. Acesta era sanctuarul Romii. Это было их святилище. Și Biblia spune că tot păgânismul. Biblia говорит, что все язычники. Va lua și va, ce va face cu sanctuarul său? Они возьмут и что сделают со своим святилищем? Они его, они поругаются за ним. Vor surpa. Они поругаются. Ce scop au aceștia să surpe tot sanctuarul său? Ce logică заключается? Взять и разрушить свое святилище? Ворание. Придут к одному мнению уже, в конце концов. Нет, despre asta să învățăm до мнение, când мы решим это. Да, об этом мы будем изучать завтра. Dar, până atunci. Но, до того времени. Я вас вода вам читать, как с фио кларификаре. Я хочу дать вам цитату, чтобы внести ясность.
Despre necurmată. A postăianei. Să nu spuneți că numai fratele Sergei crede că necurmată e paganism. Și voi ne думали, що тільки брат Сергій думає, що от це от постійно це относится к язычеству. În scrieri temporii. В ранніх произведениях. Pagina 74, pagina 75. 74-a și 75-a страница в оригинале. Ellen White scrie așa. Ellen White pише следующее. Am văzut că плакатul 1843. Я видел, что этот плакат 1843 года. Dacă vă intrați la mine în office, să-l vedeți primul din partea aceasta. Da, yes. A fost condus de Dumnezeu. Он был ведом Богом. Și el nu trebuie să fie pus într-o parte. Его не надо поставить в сторону. Dumnezeu a făcut să fie așa. Бог захотел, чтобы это было так. Și de mâna lui a ținut asupra greșelii care era acolo. Его рука была над той ошибкой, которая там находилась. Și dar le-a ținut până la un timp. Но он это держал до одного определенного времени. Ce greșeală este în 1843? În acest panou. Sanctuar trebuie să fie. Nu? Ce era cu... Era găsit ceva acolo greșit cu datele... Da, cifra. Ei au așteptat revenirea lui Iisus Hristos în anul 1843, dar el trebuie să vină în 1844. Они ждали пришествия Христа в 43-м году, но правильная цифра была 44-й год. De ce? Pentru că ei n-au socotit anul 0. Почему? Потому что они не посчитали нулевой год. Но я студент здесь. И мы будем изучать про это. Dar Dumnezeu special a făcut așa pentru ce? Но Бог специально сделал это для чего? Pentru că în anul 1843 a avut loc o prima dezamăgire. Потому что в 43-м году была первая разочарование. Aduceți aminte câți мелериți au fost și адвентисти pe vremea aceea? Вы помните, сколько было мелеритов и адвентистов в то время? Cei care ați fost la Унискан știu. Те, которые были в Унисканах, они знают. 50.000. Было 50.000. În anul 43. В 43-м году. După descurajare au fost 50. После разочарования осталось 50. Din 50.000 au rămas 50. Из 50.000 осталось 50. Da, noi terminăm curând. Și uitați la ce se referă la necurmată. И смотрите, к чему относится постоянно. Ok. În ce privește necurmata, spune ea. К тому, к чему относится постоянное. În Daniel, capitolul 8, versetul 12. В Даниила, 8 главе, 12. Cuvântul jertfă este adăugat prin înțelepciune omenească, spune ea. Слово жертва добавлено человеческой мудростью. Și nu aparține acestui text. И она не принадлежит этому контексту. Și Dumnezeu a dat o înțelegere corectă asupra acestui subiect celor care au dat marea strigare. И Бог дал правильное понимание об этом контексте тем, которые провозглашал Марио Стригари. Великий клич. Громкий клич. Если. Dacă noi nu vom înțelege necurmata, если мы не поймем постоянную, ежедневную, va urma confuzia. То начнется конфузия, непонимание. Și ceea ce a fost clarificat până în 44. И то, что было выяснено или пришли к общему мнению в 44-м году. Nu trebuie să fie iarăși un test. Не должно быть еще одним тестом. А, poate necurmata acolo se referă la жертва lui Иисус. Что-то вроде, а, наверное, вот это вот постоянное относится к жертве Иисуса Христа. Я спуни, о înțelegere corectă asupra acestui subiect au avut acei care au avut marea strigare. Она говорит, что правильное понимание об этом контексте имели те, которые провозглашали громкий клич. De aceea, dacă voi вреть să știți ce înseamnă
necurmată. Если вы хотите понять, что значит вот это. Cel mai simplu lucru este să te duci și să cauți cine a dat marea strigare. Самое легкое это пойти и найти кто. Atunci pe internet și scrieți cine a dat marea strigare. И зайдете в интернет и напишите, кто провозглашал великий клич. Și printre toți oamenii aceștia veți găsi doi. И среди всех этих людей найдете двух людей. Unul este William Miller. Один из них это William Miller. Și al doilea este Uriah Smith. И второй Uriah Smith. Și dacă vreți, în librărie și la mine aici este cartea lui Uriah Smith, Daniel și Apocalipsa. Если хотите, у меня есть книга Uriah Smith, Daniel и Откровение. Deși el are unele greșeli în carte. И хотя у него есть несколько ошибок. În interpretare. В интерпретации. Dar Elena îți spune clar. No, Elena îți în privința explicației la necurmată, el a fost corect. Elena îți говорит ясно, что в отношении объяснения слова постоянного в контексте, в котором оно находится, у него было правильное пояснение, правильная интерпретация этого контекста. Cum au crezut ei? Как они верили? Eu citesc versetul acesta prin înțelegerea lor. Я прочитаю этот стих ихним пониманием. Eu voi citi versetul acesta cu cuvintele care noi deja le știm ce înseamnă. Да, будем читать этот стих теми словами, которые мы уже знаем, что значат. Roma păgâne, языческий Рим, s-a înalțat până la Iisus, căpetenie, вознесся до Иисуса Христа, căpetenie, вождя, prin Roma păgâne, через Рим языческий, păgânitatea a fost ridicată, язычество было возвышено. Prin Roma păgâne. И через языческий Рим. Пантеонul a fost surpat. Пантеон был поруган, разрушен. Cum au făcut ei lucrurile acestea? Как они сделали это? Cum au surpat Пантеонul как și de ce? Как они его разрушили и почему? Noi vom învăța. Мы будем изучать завтра. Până aici e clar? До сих пор ясно? Да. Еще. Eu am crezut că să fie simplu, fără complicații. Ok, bine. Și mâine eu să vă arăt de asemenea ce am mai crezut meleriții în conformitate cu aceste câteva versete din Daniel, capitolul 8. Завтра покажу еще, во что верили мелериты по отношению к этому контексту. Și de asemenea, la sfârșit, vă arăta și de asemenea ceea ce cred astăzi oamenii. И также покажу в конце то, что думают сегодня люди по отношению к этому. Un lucru care vreau să vă spun că ei cred că жертва trebuie să fie aplă. Что я хочу вам сказать, это то, что они до сих пор думают, что жертва, слово жертва, оно должно там находиться. Елена îți spune că жертва nu trebuie să fie acolo. Елена говорит, жертва там не должно быть. А ей cred că жертва trebuie să fie. Они думают, жертва там должна быть. Acum, semn de întrebare. Теперь, знак вопроса.